Всем привет снова. Сегодня я хочу извиниться за БМ и все это. Я хочу просто рассказать немножко о себе. Я вообще живу в Бухове, в Украине, понятно. И хочу вам рассказать, что я, просто хочу с кем-то подружиться, и поэтому хочу, чтобы вы написали хотя бы один комментарий. Надеюсь, вы меня услышите и все это, а теперь я буду проходить, типа как Тавр. Также я буду его проходить по частям. Вот мы сейчас начнем, и вот, как видите, вы издеваетесь. И вот, тут вот немножко пока легко, а дальше я вообще на другом телефоне я прошла эту штуку. Вот, а все прошла почти. И поэтому здесь, по-моему, ничего сложного нет. Там один уровень был сложный. Вот мы тут по шарикам красным прыгаем. Кстати, на выходных я подумаю, может, приглашу своего друга погулять вместе со мной. И вот, посмотрим, как он отреагирует на мой запрос. И я хочу еще снимать видео, типа как троллинг в Вайбере. То есть я буду троллить своих друзей. Ой, извините. Я буду троллить своих друзей и... Извиняюсь. И мне интересно посмотреть на их реакцию. Это что такое? Тут ничего, нормально. Я решила не только снимать всякие приколы там. Я буду снимать разные, просто сначала я начинаю с... пацан. Плеер. Понятно, что он плеер. Уи. А как я угадала? Да. А как я угадала? Не знаю. Значит, как думаете, а что это такое, хрестики или что это вообще? Я даже не знаю. Да какие-то хрестики по любасу. Да по любасу хрестики какие-то, но... Да вы издеваетесь на самом... пацан, привет. Привет, пошли со мной. Пошли со мной. Поженимся. Да блин. Он меня ждет. Вот это-то. Он меня ждет. Все, он мой парень. Уи. Стойте, я тебя жду. Я нашла себе друга. А где он? Ладно. Найду себе другого друга. Ой, все. Что это за фигня? Смотрите. Типа жвачки. Почему эта кнопка иногда не работает? Или это я не допрыгиваю? Вижу, там кто-то... Ты серьезно? Блин, я ж поменялась в лице, что мне осталось такое? Да уж, это было очень тупо. Видите, как я развалилась там. Кстати, кто-нибудь Roblox?
поставьте лайк. О, у меня 21 кристаллик. Что это такое? Ладно. О, я могу изменить. Ладно. Пропустим. Уи. Так. Надо наоборот по этим. Поняла, очень осторожно. Надо прыгать. Там на последний, как так можно? Вы издеваетесь? Ладно. Вообще, я не понимаю, почему, когда я записываю видео, у меня типа голос стоит каким-то детским. Вообще он у меня такой достаточно толстый. Ну, типа как мужской почти, только девчачий. Так, проходим паркурчик. Итальян бюсты, 70. А где? О, я вижу там девушку. Подождать ее. Да не, слишком долго, года не пройдет. Ладно. Вот. Опа-на. Меня там штука сбила. Да меня сбивает эта штука. О, я хочу дай сюда. Дай, отдай. Полетели вместе. Полетели. Не хочешь как... А как ты летишь и стоишь на месте? Ладно. О! Это типа как... Это уже ничего. Кстати, какие ваши любимые сочетания цвета? Вот мне интересно. Если сможете, напишите в комментарии. Вам не сложно, мне приятно. Так, вот, какао-ный какой-то цвет. Опять этот бейджик. Кстати, зачем мне бейджики? Что он дает? Я нашла мальчика. Мы должны с ним подружиться. Мы должны бежать со скоростью света. Мы должны с ним подружиться. Мы должны... Быстрее! Он... Быстрее! Бежи. О, это что-то плохо. Можно это уровень. Я его подожду. Я его друг. Это легко. Давай. Опа. Оп. И оп. Давай. Молодец. Теперь проходим пиццу пепперони. Алло, я здесь. Че завис? Пошли. Что ты там завис? Ты мне больше не друг. Так ты будешь проходить или нет? Тебя. Я знаю, что неправильно путь. Алло. Я не знаю, что такое мыслить. Давай, пожалуйста, иди сюда. Я рус. Минус. Вот отлично.
проходим. О. Блин. Значит, что ты сюда идёшь? Подожди меня. Ой. Хотя ты мне не нужен пока. Он мне больше не нужен. Вот так вот бывает предаю. Друзей я своих не предаю. Он мне не друг. Вообще упал. Опять бить не надо. О, я мутант со скоростью. Я мутант со скоростью света. Ладно, показался Хаги-Ваги. Хаги-Ваги, итальянское имя. Так, ладно, теперь проходим аккуратненько. Сегодня чудесный день. Радио, давай, музончик. Ты горишь, как огонь. А что ты не горишь? Гори! Ладно, давай. Опции. Добро. Ты что-то добро. Ладно, мне не надо твою зомби, отойди. О, это же второй. О, сколько здесь много. Так, кидаю. Какой-то же второй этаж. А чё смешного? Сколько там этажей? Я соврала насчет того, что я прошла, просто я там уже на высоком уровне просто. Такого что нет. Как тут как? Я только на втором этаже. Как она? Тут такого уровня нету. Все, она мне не нравится, или это он? I don't know. Ой, о, это как кальмары. Надо выбрать правильный путь. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. Бля. Ой, не туда, или туда, или туда. Куда? А как? Я ничего, я все забыла. Все сотрясение мозга. Блин, проходим делающий. Сколько сейчас время? 13-15. Блин, еще рано. Или не рано? Он наверное, книжка. Ладно. Позвоню кстати, на выходных может выйти видео, там где я буду играть со своим другом. Оно может выйти, но я не обещаю. А на эти можно? Ладно. Вдруг можно, я не знаю.
сразу. Синий, синий, розовый, розовый. О, не угадала последний. Опа, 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 опа. Блин, опять кашляю. Блин, что так мало? О, радуга. Радуга. Сейчас. Радуга. Вот так вот. Все нормально. Ай! Ладно. А так можно было? Ну, хоть что-то. А чё в смысле? Кто смотрел этот мультик? Или, может, вы хоть не смотрели, а кто смотрел, если вспомнят мелодию и смотрел этот мультик, мне кажется, точно должны вспомнить. Так, а мы уже тут проходим. Опа-ла, опа-ла, вот смахала. Николай, скоро. На это нельзя? Ну да. Я помню, как я тут мучила свои нервы. Это было очень долго. Ну ладно, я прошла. И тут у нас опять... О, что ты продаешь? Вау! А ты не можешь это получше придумать? Пружинка какая-то на руку. А вдруг она спадет и кто-то упадет и разбавится. Так, идем дальше с питочку. Да, идем и с питочку. Большой секрет. Кстати, возможно, я еще позову еще одних друзей. О них вы узнаете чуть позже. Блин! Знаете, что самое прикольное? То, что нет друзья, только мальчики. Вообще, я на выходных хочу сыграть с Ой, каким Захаром? Назаром. Ну как это пройти? Это, ну господи мой. Ла-ла-ла. What the fuck? What the fuck? Сейчас, подождите. What the fuck? О, прям на башку. Я уже думала опять.
Кстати, пишите в комментариях, в какую карту еще поиграть. Например, есть типа как зоопарк какой-то. Нет, типа приют, там и собаки. Короче, по-моему, популярная игра. Туда там можно играть с друзьями. Ну, вот, об этом я чуть позже расскажу. Так, отлично. Вау! Такой ряд так креативный. Креативный. Что захватил дух? А я упала. What the fuck? What? Кстати, кто знает английский? Ладно, не будем баловаться и проходим серьезно. Кстати, кто знает 13 карт? Напишите в комментах. Опа. О, смотрите, как... блин. Подождите, тут такого нет, смотрите. Тут раз, два, три. Тут всего лишь 4. А нет, всего лишь 5. Такого номера не существует. Вот такого. О, мы дошли до 3-го этажа. И думаю, на этом будем заканчивать с вами. Надеюсь, вам понравилось это видео. Но на этом мы закончим. Всем пока-пока!